Друзья, всем добрый день, с вами канал Жизнь Сарайки. Уже на протяжении полугода меня очень бесил скрип в панораме. То есть такой, друзья, металлический был, как металл, а пластик стучит. Все, не мог понять, что это, уже разобрал, ну, видите, динамики снял, уже поперекручивал. Думал, что, блин, это вообще за ерунда. Едешь на кочках и бесит он аж. Сегодня решил разобрать, найти проблему. Вот так вот разобрал две стоечки. Вот смотрите. Ну, эту я уже просто одел вот так вот, смотрите. Тут она легко снимается. Вот так отогнул панораму. И сейчас я вам покажу, что было причиной данного скрипа. Вот смотрите. Вот этот вот болт. То есть его надо просто поджать, и тогда у вас стук исчезнет. А стучал у нас вот этот моторчик, который закрывает шторку, открывает люк панорамы. То есть вот этот болт поджимаете, и стук пропадает. А разобрать тут, друзья, тут легко. Тут получается 5 болтов на стойке. Раз, два, три, 4, 5. Отогнули резинку, разобрали стойку, отключили фишку на свет и отключили фишку на моторчик. Вот такой вот, на моторчик. То есть вот эта фишечка. И все, потом в обратной последовательности все собрали. То есть вот, и все, стук пропал уже. Так что, ребята, если у кого такая проблема, пожалуйста, за видео. Все, ребята, всем пока. Всем удачного дня.